Привет, друзья! Хочу в этом видео рассказать про укладку теплого пола пленочного, инфракрасного. Точнее, про одну важную особенность, про которую почему-то никто нигде не пишет и не говорит об этом. Вот ради интереса в интернете лазил, искал, нету ни на ютубе, нигде. Почему-то об этом как-то замалчивается. В общем, что произошло? Вот квартира, уложен ламинат. Под ламинатом уложен теплый пол был, он и сейчас уложен. И что получилось? При включении теплого пола пол греет, работает нормально, но идет из-под пола гул. Такой вот как трансформатор гудит. Не сильный, то есть его слышно только если в квартире, допустим, тишина, вечер, там, ночь, вот, да, тогда слышно этот гул идет. Так как бы, конечно, не то, что там пол подпрыгивает. Но что получилось? В общем, суть в чем? Вот наш ламинат, который начали уже разбирать, переделывать. Понаписали номера рядов, потом мозаику проще собрать было. Вот теплый пол, под ним уложенный, по всей квартире идет. И вот она, эта ошибка, про которую почему-то никто не говорит. И которая приводит к тому, что начинает пол гудеть. Она на виду прям эта ошибка, ребят, вот она. Под теплый пол укладывается теплоотражающий слой. В данном случае это вот эта вот фольга, которая лежит. Так вот, этот теплоотражающий слой должен быть токонепроводящий. То есть он не должен проводить питание. Почему? Потому что если он будет проводить питание, вот как в данном случае, создается индукционное поле между пленкой и фольгой. Фольга начинает вибрировать и приводит вот к такому гулу. Причем здесь все заделано. Это не то, что здесь было какое-то замыкание. Нет, замыкания не было. Здесь все, вот как видите, идеально все заделано. Тут все как бы молодцы, все хорошо. Здесь даже паяно, то есть здесь не клемники, здесь все паяно, то есть сделано вообще шикарно на совесть. Все контакты задней части тоже. Все, вот они, заделаны. То есть в этом отношении все. Никакого пожара бы, ничего, конечно, не произошло из-за этого, но создается индукционное поле и создается определенный гул. Гул создается как раз из-за того, что неправильно было положено, то есть в чем ошибка. Либо если класть вот эту фольгу, ее нужно было положить под подложку, то есть сначала положить фольгу, потом положить подложку и потом уже укладывать пленочный пол. То есть подложка играла бы как роль прокладки. Она бы не дала создаваться индукционному полю. Либо нужно было бы вместо этой фольги положить только не проводящий типа изолона. Изолон, он сверху еще залитый, и получается у него фольгированный слой внутри, и он тоже только не проводящий. Но в данном случае изолон здесь как бы не подошел бы, конечно, потому что это ламинат укладывается, и подложка плюс еще изолон, было бы уже как бы для пола не годится это. Вот, поэтому в данном случае уложена как бы вот эта вот фольга, в принципе, нормальный вариант. Действительно нормальный вариант, хороший теплоотражающий слой, просто немножко неправильно уложен. Его нужно было положить под подложку. Собственно, чем сейчас и будем заниматься. Вот на кухне уже переделали, здесь уложен линолеум, точно так же все было. Единственное, здесь было изначально без подложки, потому что, как подложка, она здесь не нужна, под линолеумом была. Здесь был уложен теплоотражающий слой на плиту, сверху уложен теплый пол. Все подключено. Потом поверху теплого пола уложено ДВП. Пришлось прервать немного съемку. Зазвонил телефон. Вот, положен. В общем, положили на плиту на фольгу. Сверху на фольгу положили уже вот эту же подложку. В принципе, она тоненькая, тут 3 миллиметра, поэтому... В общем, ее под вот этим всем даже не ощущается, потому что она лежит. Положили подложку и сверху положили теплый пол. Все, здесь гул исчез уже, то есть как бы здесь уже подключили, все нормально проверили, ничего не гудит на кухне. Вот сейчас будем переделывать вот здесь вот. Все это разбирать, снимать, укладывать отражающий слой под низ, сверху укладывать подложку, потом пол. Вот, переделал, поменял, так сказать, перевернул местами
фольга под низом. Фольга идет на плите сначала. Вот видно. Сначала вот идет снизу фольга, потом идет подложка. Теперь никакого гула, никакого шума, как и положено. Ну вот, как-то так. Суть вопроса-то в чем? Видео-то много пишет, да, о том, что нельзя класть фольгированный слой, который проводит напряжение. Да, но везде это делается ударение только на том, что чтобы не было короткого замыкания. А вот о том, что создается индукционное поле, помимо того, что может замкнуть, об этом нигде не говорится. По сути, вот что получается. Видите, если положить только проводящий отражатель непосредственно под пленочный пол, создается индукционное поле. Ну, теперь все переделали. Все хорошо. Осталось теперь назад постелить ламинат. Кому видео было полезным, понравилось, ставьте лайки, не забывайте подписываться на канал. Будет много интересного. Всем пока.